Добрый день! Сегодня я хотел бы рассказать вам о модуле, который представляет собой кодовый замок. По сути, это является устройство управления, срабатывающее по введению секретной кодовой комбинации. То есть этот блок управления может открывать любой замок, либо включать-выключать какое-то устройство. Код вводится путем воздействия на датчик. В этом случае это вот такой вот датчик звуковой. Может быть использоваться любой другой датчик. Также тут присутствует у нас мини-динамик, подключенный через резисторы к микроконтроллеру. Кнопка обычная также подключена к микроконтроллеру. И выводы земля у нас вот собраны вот этот вот пучок. Так, а тут у нас самое интересное — это микроконтроллер. Микроконтроллер от Mega 328 Arduino, на базе которого все это собрано. Значит, после первого включения, самого первого, если устройство не имеет ранее введенной кодовой комбинации, то устройство переходит в режим записи нового кода. Об этом будет свидетельствовать 3 сигнала: один длинный, 2 коротких. Далее следует вводить новый код. Код может быть от 4 до 32 кодов. В общем, все рассказывать смысла не вижу. Сейчас будем включать и рассказывать по ходу дела. Вот так вот. Сейчас мы услышим. Оп. Вот этот звук означает, что в памяти был обнаружен введенный код, так как мы его раньше вводили. И устройство перешло в режим ожидания, когда оно готово слушать код, секретный код, чтобы открыть замок. Так как я не помню код, который тут был последний раз введен, то мы введем код новый. Для этого требуется нажать кнопочку один раз. Звучит 3 сигнала: один длинный, 2 коротких. Теперь можно ввести код. Код необходимо вводить 2 раза, то есть для того, чтобы устройство его запомнило. Первый раз, потом нужно выждать паузу 3 секунды. Устройство нам повторит этот код и ввести его потом второй раз. И тогда этот код будет записан в память как основной код. Давайте попробуем. Записан новый код. После записи кода устройство переходит в режим слушать. То есть можно попробовать сейчас ввести наш новый код и посмотреть, как устройство отреагирует. Давайте попробуем ввести какой-то другой код. Допустим, нажимать
стучать очень быстро. Ничего не происходит. Вот. Давайте постучим теперь так, как надо. Произошло открытие замка, о чем свидетельствует повтор кода устройством, и на 3 секунды после этого включается вот тут вот есть встроенный светодиодик L, который именно включается в тот момент, когда открывается ваш замок. Сейчас я еще раз введу код, и вы увидите, как он на 3 секунды зажжется. Потух. То есть он зажигается во время ввода кода на каждый стук и зажигается, когда открывается замок. Вот. Датчик стоит на коробочке пластмассовой, просто для резонации, то есть он так лучше работает. Коробочка служит резонатором. Вот. USB мы используем как питание. Вот. В принципе, что еще? Ну, давайте попробуем ввести какой-то другой код. Нажмем еще раз кнопочку для его программирования. Новый код записан. Теперь у нас код такой длинный, как на стадионе. Давайте попробуем его теперь ввести и посмотреть. Получилось. Горит диод наш, потух диод. Произошло открытие замка. Если вводить другие какие-то кода, то что там не вводили, пока не постучим как на стадионе, ничего не произойдет. Но если длинный код, то с первого раза не всегда выходит его нажать, но зато его случайно уже не подберешь. Код может быть длиной до 32 символов. Вот. Если выключить питание и включить, то код не потеряется, код сохраняется в энергонезависимой памяти. В общем-то все. Спасибо за внимание. Вот. Оставляйте ваши комментарии под этим видео. Спасибо, до свидания.